и начнем. Так, разворачивайтесь, да. Мы с вас и начнем. Да. Так. так. Поехали. Сейчас. У вас студенты, вы готовили для них материал. У, по... у нас дружно специфично. Аудитория у нас студенты. Коллеги, вернулись в родные пенаты. Все продолжаем. Конечно, вы сами будете говорить. Нет, я имею в виду, Маргатує лістарані на а ми будемо просто по походитися. А ви вийдете і будете. Хтось буде один говорити, а хтось буде писати. У <рисвіт> <рисвіт> нашій групі досталася дуже така специфічна аудиторія студентів, яких дуже складно чимось зацікавити. Якщо, звичайно, ще й тема специфічна, це вітрова енергетика. А, на нашу думку, ми все ж таки робили би акцент на подачі цієї інформації в інтернеті, оскільки... Зазвичай студентська праця отримує інформацію з інтернету, з соціальних мереж і так далі. і так далі. Має бути обов'язково заголовок яскравий, який би мав би зацікавити студента. Фото, відеозвіт, яскраві картинки, це те, що на першу чергу звертають студенти увагу. Доступність викладення інформації, ну, умовно кажучи, щоб було зрозуміло, най, най, най такому студенту лоботрясу а, і напевно, ми б, наша б редакція, якби працювала в інтернеті, ми б попросили організувати прес-тур, щоб самими переконатися, по-перше, як це працює, і вже потім подати цю інформацію якомога доступніше. По телебаченню: знову ж таки, це доступність викладення інформації. Це яскрава картинка. А, якщо це будуть коментарі, то а, а, мають бути коментарі однолітків. З основним меседжем, що це екологічно, це не зашкоджує навколишньому середовищу, і в результаті це призводить до покращення екології, зменшення витрат і так далі. І так далі. Ну, по я ще не встиг написати подати інформацію. Віде, напевно віде. Ну, под руку власне... Так, немає відео, але в принципі подача має бути такою ж самою. В першу чергу акцент робиться на доступності, на вільному викладенні, щоб було зрозуміло, най кажу ж повторююся такому богутряху, який не розбирається і поменше цифр, поменше статистики, оскільки це на ну, студентам переважно не цікаво. Так, студенти на студенти. Уже <связать> <связать> да, по... питание какие Да, да. поехали. Давайте обсудим, кто что хочет сказать по этому поводу. Сейчас, Алло. А, ну, я, просто, может быть, неправильно по-разному поняли задание. Я поняла, что нужно было задание сделать по конкретной теме, да, и конкретный план для конкретного материала. У вас больше как бы о чертах, о чертах, чертах принципов самих СМИ по больше принцип. получилось. Да, я, я, я хочу как раз добавить, да, спасибо, смотрите, ситуация следующая, э, представляем, да, что э, вы главный редактор, да, вот вы сели, обсудили с журналистом, журналист пошел работать, но исходя из того, что если бы я был журналистом, я понял, то четко только один критерий, это да, там, комментарий, что надо взять, все остальное, все остальное, это можно было дать все, что угодно, вот здесь вот, и здесь не... Ситуация следующая. Вы написали способ донесения информации, но вы не дали, какие должны быть аспекты отражены в этом материале. И произошла следующая ситуация. Вот то, что у нас очень часто происходит в СМИ. Да? Фото принес, дальше мы идем нравится, не нравится, да, собственно говоря. Там, да. Фото нету. да а, там. Красивое, для кого-то это красивое, для кого-то некрасиво, заголовок броски, не броски. Суть заключалась в том что э, надо было поставить какие-то узловые точки, которые журналист с чего он будет дальше стартовать и которые он должен был развить. Давайте вот там в лед, да, что бы мы могли сделать для студентов, да, для того, чтобы это было интересно, да. Ну давайте. Вот. Ну, например, если он сможет на этих установках где-то там найти рабочее место. Правильно, это первое, то, что мы говорим, да, что там э, он может пройти практику там или может найти работу. Правильно, это интересно студенту. Это интересно второй вариант, что одна там установка может там хватить энергии на одну общагу, да, ну собственно говоря, да, и в результате этого он станет платить меньше за то же самое общежитие или больше наоборот, но если это ведется, это интересно, ну собственно говоря, интересно. Как про новые технологии, да, потому что как ветряные электростанции, то что это мировой тренд, и плюс ко всему э, техническое новшество. Мне кажется, для какого-то сегмента студентов это всегда будет как о новинке именно техническую это тоже правильно, это больше относится к, к, к сегменту специализированного, но это опять-таки, да, что у нас есть студенты технических специальностей, и это может быть полезно, собственно говоря, о них. То есть мы могли подойти к этому принципу, да, что у нас есть компании, которые занимаются этим, да, и, может быть, они оказывают грантовые какие-то проекты в поддержку, ну, на разработке всех этих вещей, ну, в том числе и для обучения студентов. Интересно это, опять-таки, собственно говоря, интересно. И в этом отношении, смотрите, у нас есть ну, как минимум два четких направления, как мы могли сделать для этой целевой аудитории, да, эту тему совершенно интересно. Это мы говорим о рабочих местах, либо о практике, о грантах и об инвестициях, но ну, ну, то, что можно это было получать. Соответственно, мы могли бы туда дать один-два абзаца общей информации касательно этого всего, но она бы воспринималась совершенно нормально, потому что бы студенты получили практическую информацию, которую они могут, собственно говоря, использовать. Правильно? Возвращаем. Все, есть какие-то еще комментарии? Спасибо. Это вот то что, то, что я говорил, да, нет неинтересных тем. Нет то, что не поймет целевая аудитория. Есть то, что мы просто-напросто не можем четко сформулировать э, тот материал, который дойдет до целевой аудитории. Э, группа, которая писала здесь по тарифам, да, давайте. У вас это что? Слоница. У вас домохозяйки. Да, домохозяйки, сланцевый газ. Короче, такой Отчаянные домохозяйки Совместимые вещи. Да, да газы да. газ, газ. Но мы решили, это я уже походу думал, что можно разбить на две темы. Тема коммунальные тарифы и тарифы на непосредственно газ в варевке. решили коммунальный тариф. Такая обширная тема. Самый больной вопрос, я думаю, как раз для домохозяек в связи, допустим, с с какой-то массовой добычи сланцевого газа вот в Украине. Как изменятся тарифы на коммунальные услуги в этой связи? Первое, что вам нужно. Появятся, будут ли льготы, субсидии, или их отменят? Второй вопрос. Решили уже по иерархии ценностей экологическую экологической безопасности отнести к третьему вопросу, поскольку, ну, если это вблизи, допустим, это например, родовище, это установка, то да. Если это где-то за пределами там, района, области, то уже но, тем не менее, я думаю, домохозяек все равно это волнует, насколько это будет безопасно, вредные выбросы или там, наоборот, какие-то там чистые, чистые, источники энергии. Будет ли у нее, мы посчитали нужным внести также четвертый вопрос, интересы домохозяек, будут ли возможности у них получать какие-то альтернативные источники энергии, допустим, Пользоваться точнее альтернативными источниками энергии, так скажем, для частников для обогрева тех же домов. Или они смогут все это централизовано за счет этого сланцевого газа. Источники информации, к которым мы решили обратиться в связи с освещением этой темы, это первая законодательная база, такой широкий спектр документов, это и законы, и подзаконные акты, и постановы, и постановы к уряду, в том числе, возможно, какие-то... ну, третий, распоряжение местных администраций, если речь идет о формировании тарифов. Безусловно, мысли экспертов, мнения экспертов, опять же, разных, может быть, и по экономистов, и экологов. Берем, возможно, это стоило бы вынести на первый начало этой источников информации. Домохозяйку мы берем героиню уже отталкиваемся от нее. То есть человеческое лицо. Ее мнение, ее, может быть, как она вот сейчас, с какими тарифами живет, живет, с какими трудностями сталкивается, хочет ли она не хочет какие-то изменения. В связи с этим проводим опрос, тоже возможно на улице публикациями коллег на подобную тему, возможно, они подскажут что-то. В этих публикациях почерпнем что-то полезное для себя. Что опрос да я же сказал опрос проводим на улице то есть да это уличный да уличный опрос это имеется в виду уличный Хорошо. опрос спасибо кто что хочет добавить да еще бы можно было, вот если это области действительно выходят такие, как вот говорили Ивана Франковского, да, да и несколько области, где есть залежи этого глаза, имеет место сказать о том, что рабочие места появятся. У тебя хозяйки, есть мужья, вполне возможно, они недовольны своим экономическим там, э, благосостоянием. Но если такая серьезная галость да, в Украине появится, то это повлияет на их карман непосредственно. То есть там, какие, какие зарплаты, например, вот платят на таких э, предприемства, да, бурильщикам. Ну да, Детей, мужей, чтобы заначки не, будут. не было. Чтобы <laughs> добавить, но ну, тут тоже э, тут рабочие места. Тут же кадры нужны, да? А таких кадров, насколько мне известно, в Донецкой области. Ну это уже не к домохозяйке, кажется, это их вообще. Это мы заскочили. Кто-то да. что-то хочет еще добавить? Смотрите, на самом деле я бы что еще добавил еще. У нас вот тема газа, которая касается, да, вот здесь есть экологическая безопасность, то, что в да. Но часть наших домохозяек, они сидят с детками, да. И вопрос же, когда мы начинаем на самом деле использовать этот газ в быту, насколько он вреден или, ну, и по сравнению ну, с тем газом, который есть, для самих жителей, собственно говоря, которые этим пользуются, да, потому что ну, безопасность детей превыше всего, собственно говоря, на первом месте. Почекайте, да? ГАЗ один и тот самый, просто видоблок разный, он ничем не зашкаливает, абсолютно, кто об а идентичный. Этом знает? Кто об этом знает? Ну, так а это а, надо а, написать. А примесей что там нет, вот я вроде Ця э, примуси идут только до видобування, то есть там есть специальные И... суміші химические, але газ, который где вы такой Вин? Такие самый да. природный газ. И раз, смотрите, О, очень простая это, ситуация. Это, вот да. я готов поспорить, да, что если совершенно случайно одна из донецких газет напишет, что да. сланцевый газ опасен для детей, то то, буду то, то, то что вы скажете как эксперт Поскольку вы не успели этого сказать до того, как они это написали, что он безопасен для домохозяйств, вы озвучили это только здесь, оно утонет, потому что первый вброс будет то, что сланцевый газ опасен для деток. И вам потом придется очень долго и с большим количеством СМИ объяснять, что это на самом деле все то же самое. Особенно если кому-то будет интересно, чтобы такая информация просочилась, то это все. Цикаво працюет региональные журналисты. Точно так же самое работает и национальные СМИ. На самом деле, вот так что. Да, на самом деле вот та ситуация, доказать, что ты не верблюд потом, если тебя назвали верблюдом, будет гораздо больше денег и больше времени, если ты первый, есть такое очень хорошее определение, если мы не заполняем информационное поле, то его место нас заполняет кто-то другой, и совершенно это не означает, что там будет качественная информация. Вот что происходит. И вот то, что вы говорите, да, о сланцевом газе, это как раз пример, что вот и СМИ, как раз задача СМИ, и вести правильную разъяснительную работу, и брать комментарии экспертов, что бы я еще хотел добавить. Я бы вот этого, честно говоря, не брался. Это просто увеличивает работу журналиста, ну, значительно просто увеличивает. Читаться ссылки на законодательную базу для, для домохозяек, согласно Нет, распоряжению. Это же не источники некоторые публикуют, а для себя поиск Нет. информации Нет. А Поиск сказать. нормально. Но поиск. Ну, вот представьте, у вас планерка, да, вы решили это писать. Вы говорите журналисту, проработай это, это, вот это, да, возьми вот это вот, В количество написания материала, да, Алена не даст соврать, собственно говоря, время увеличится, правильно? Но ну, вот ну, если так ставить задать. Подход правильный. Ну, по целиком и полностью согласен. Но не надо забывать, что вот это давать все равно не придется. Хотя подвести под законодательную, вот это использовать как информационный повод для того, чтобы дать для домохозяйки, когда вносится заканчивать. Вопрос же еще, почему мы решили на это написать. На самом деле у нас должен появиться информационный повод. Во главе всего вот этого появления должно стоять информационный повод. Почему? А дальше вот это вот правильно, постановление правительства, законодательная база, местная администрация, вот это вот как раз очень хорошие информационные поводы для того, чтобы эта статья вышла. Потому что если мы вдруг решили написать для домохозяев для о сланцевом газе без информационного повода, ну это тоже такой вопрос, а с какой радостью? Ну, я понимаю, что надо было, поверьте, есть место, чем занять газетной площадью или в интернете и так. Но ну, должен быть какой-то информационный повод, который, собственно говоря, там, подхватит. И тогда оно на самом деле распространяется гораздо быстрее. Кто-то что-то хочет еще добавить? Я хочу щось додати. Піднімалися два питання щодо щільності населення. Тобто, те, що, ну, про те, що ви казали. Дивіться, при, якраз ті ділянки, які збираються видобувати на Західній Україні, на Східній Україні, там щільність дуже висока населення. Тобто він буде видобуватися. Ще чітко невідомо, де будуть борові ставити. тобто Вони обирають місця. Ну, наприклад, Шел вже знає, де він поставить, але не каже нам поки що. Ось. І, тобто щільність населення в Україні дуже. Тобто, там навіть екологи, я знаю, що говорили про те, що будуть використовуватися національні парки. Ну, тобто, і, і, тобто, там Курорти якісь, але ну тобто, це це дуже має велике значення. Наприклад, в Штатах, коли в тільки перше перші, перші такі. Борові остановки сталося, В них там щільність населення дуже. Ну тобто її немає такої плотної, як в Україні. Тобто, ну це, наприклад, родовище барнет, ну тобто, видобувається фактично на просторних територіях в Україні. Трошки є зовсім інша ситуація, тому якраз ці питання Ні, будуть підійматися обов'язково. Екологічної безпеки і безпека. Якщо мова йде про газ так, так. і ще я хотіла додати щодо нових робочих місць, дійсно, з видобутком з нетрадиційного газу дійсно компанії приносять не тільки якби свої технології видобуток, а вони щоб ну. Радше щоб задобрити насправді населення, тому що це дуже компрометуюча така тема. Вони приносять туди дійсно свої технології. Що пропонується в Україні? Це будуть залишатися люди фактично і в транспортній галузі, тобто будуть будуватися дороги. Навіть я знаю в Штатах. У мене, наприклад, керівник їздила в штати, дивилася родовище сланцевого гази. Там вона каже, тобто там все населення поряд свердловини, воно залучено до цього. Тобто, це дійсно це реально робочі місця. Так, це там. Ну, тобто е, якісь фінансові прибутки, якісь навіть е, навіть вони там робили якісь соціальні проекти, тобто населення, яке проживає поряд з видобутком на традиційного газу, ну, воно дуже залучається, тому дуже, То є, дуже може важливо. домохозяйка заробити на ну е, якщо вона працює та, в якихось яких, сервісних компаніях, які або обов'язково, ну, домохозяйка, СМИ сумеют заработать очень хорошо, это точно, если вначале дать информацию о том, что шел опасно для эксплуатации, а вначале, да, и собрать а какие-то данные. А не потом Шел начнет публиковать материалы за деньги о том, что это все безопасно, потом гораздо больше объем. В таких компаниях, в языках, них свои пиар-структуры, которые уже работают с населением, так что они уже зашли, я думаю, журналистам на ближайшим часом. Будут так само. Они просто не знают наши менталитеты. Да. Ну, Хорошо. Спасибо.